Здравствуйте, меня зовут Колыш Михаил Николаевич, я врач-терапевт, заведующий отделением профилактики. Сегодня поговорим о вакцинации против гриппа. Начнем с того, что такое грипп. Грипп – это инфекционное заболевание, вызываемое вирусом гриппа. Относится к острым респираторным вирусным заболеваниям. Когда лучше сделать прививку? В принципе, сезон прививок против гриппа начинается с конца августа и до ноября. Но лучше всего сделать прививку в сентябре либо октябре, так как на выработку антител нашему организму требуется от 2 до 4 недель. Почему надо вакцинироваться ежегодно? Иммунитет после вакцинации от гриппа нестойкий, и поэтому перед каждым сезоном лучше повторять вакцинацию. А также вирусы гриппа постоянно мутируют, и поэтому поддерживать титр антител нужно именно способом ежегодной вакцинации. Каким группам населения нужно прививаться в первую очередь? Конечно же, в первую очередь нужно прививаться пациентам с хроническими заболеваниями, такими как заболевания сердечно-сосудистой системы, дыхательной системы, а также сахарным диабетом. Кроме того, вакцинация необходима детям, школьникам, студентам, работникам медицинской сферы. Эти группы тесно общаются между друг другом, и с этого и начинается цепочка заболеваний гриппа. Также скажу о вакцинации против COVID-19. На данный момент COVID-19 причислен к разряду сезонных заболеваний, наряду с ОРВИ и гриппом. От него также следует вакцинироваться группам пациентов, у которых есть хронические заболевания. Вакцинация у данных пациентов помогает предотвратить тяжелое течение коронавирусной инфекции, и если мы вакцинировались от гриппа, также от тяжелых случаев вируса гриппа. Записаться на вакцинацию от гриппа вы можете на нашем сайте городская поликлиника номер 44, либо через сайт Горздрав. Ссылки будут в описании. Желаю вам здоровья!